Видишь, на нем аж вода этот. То есть это говорит о том, что у него нулевое поглощение воды, то есть он непромокаемый материал. И паропроницаемая способность у него тоже нулевая. И многие спорят, что под пеноплексом потом впоследствии образуется грибок. Грибок образуется только в том случае, если у вас пар проходит через все конструкции и сталкивается с пеноплексом. Дальше, соответственно, влага не может никуда испариться, и на стене образуется грибок. Поэтому именно нужно утеплять снаружи. Снаружи нужно утеплять всегда.